Хоперском улетают грачи. Куда летят? В теплые края. Несколько тысяч. Все, что ли? О, еще. Молча летят. Но видно, где-то переночевали. О, ночь. И теперь с полными силами рвут, вернее, летят. Да. Смотри, что есть. Боятся, думают, ружье. Ха! Вот это да. Вот это да. Может быть, это с биолабораторий опыляют славный город Новохоперск. Все, отшумели.